Всем здравствуйте, друзья! Вы смотрите медицинский учебник. И сегодня хочу вам рассказать о народных, эффективных отхаркивающих средствах. Это небольшой такой обзор на данную статью. Она здесь очень объемная, поэтому рекомендую вам перейти по ссылочке в описании и ознакомиться подробнее. Я в свою очередь хочу вам рассказать всего лишь о самих народных популярных средствах. Народные средства, которые помогают вывести мокроту, используются уже долгое время и доказывают свою эффективность. Самым первым отхаркивающим средством от влажного кашля, который способствует отхаркиванию мокроты, считается вода. Прием достаточного количества воды не допустит, чтобы мокрота становилась вязкой и не смогла выйти из организма. В течение дня необходимо употреблять достаточное количество воды. Примерно 2 литра. Следующее средство — это мед и хрен. Необходимо 1 столовая ложка меда и 1 столовая ложка хрена. Корень хрена промыть, очистить и превратить в кашицу с помощью блендера. Соединить 2 продукта, принимать утром на голодный желудок перед завтраком. Средство эффективно способствует отхаркиванию мокроты, поскольку обладает очистительными свойствами. Далее следующее средство — это лук и мед. Измельчить небольшую луковицу необходимо, чтобы получилась кашица. Столовую ложку лука смешать со столовой ложкой жидкого меда и употреблять отхаркивающее лекарство трижды в день по чайной ложке. Далее мед и сок хрена. Необходимый нам сок хрена 100 мл и мед столовая ложка. Также нужен сок лимона 100 мл. Смешать все составляющие рецепта, принимать однократно утром перед приемом пищи. Далее простое средство — это калиновый отвар. Необходимы плоды калины 200 грамм и вода 1 литр. Плоды высыпать в кипящую воду, томить на слабом огне 10 минут, процедить отвар и добавить по вкусу мед. Принимать по полстакана трижды в день. Далее, друзья, идет также отхаркивающее народное средство, которое подходит больше для ребенка. Смотрите, здесь также много информации. Также, какие травы помогают отхаркивать мокроту при кашле, ингаляции, компрессы и предостережения при домашнем лечении кашля. В общем, спасибо, друзья, за просмотр. Подписывайтесь на канал Медицинский учебник. Переходите на сайт Медицинский учебник. Всем пока и не болейте.